Черт побери, что это? Неужели это деревянные кирпичи? Твою мать. Какой-то развод. А угли, дрова. Это же подстава. Они пластмассовые. Пластмассовые дрова. Походу мы в матрице. Сука, Морфеус. Лампы накаливания. Чувак, им лет 300. Как оно вообще работает? Вот так вот просто? Вот так вот спираль и все, в коробочке? Ты издеваешься? Твою мать. Остановите эту планету. Я, пожалуй, сойду.